Привет! Наконец-то я избавилась от этих лишних волос. Сегодняшнее видео будет посвящено моим рассуждениям о моих баллах. Я получила по ЕГЭ по биологии 96 баллов, потому что у меня была ошибка, и у меня было 2 правильных ответа, 1 неправильный, и поэтому за задание вместо 2 баллов я получила 1. Если бы я не написала ничего в третьем вопросе, у меня было бы 2 балла, я получила 98. Но этот результат у меня был в том году. Я решила рискнуть, не выгорела, ничего страшного. Как говорится, кто не рискует, тот не пьет шампанское и не получает 96 баллов по биологии. На сегодня, наверное, у меня все. До новых встреч!